Здравствуйте. Здравствуйте, вот меня Виктор зовут, это моя бабушка Тамара. Вот, хотим сказать спасибо вашей компании, вот новая история, за хороший ремонт, довольны мы всем. Вот бабушка тоже скажет слово. Можем даже показать, квартира 50 квадратов, плюс-минус евро-студия, довольны ремонтом. Давайте мы вам заснимем, посмотрим. Давайте. Давайте. Мы сейчас, получается, находимся в этой комнате, да? Сейчас вы приехали, принесли свои вещи. Да. Ну, расскажите своими словами, что вам больше всего понравилось, что вы хотели сами сделать. Все очень понравилось. У нас утеплили... Балкон, да, получается? Утепленный балкон, посмотрите. Теплые полы. Все, теплые полы, все вот так. Дальше начинаем с кухни. Нам делали, как сказать, штукатурка или заново после строителей. Нам 2 слоя наводили. Один раствором делали стены, и вторым раствором сделали стены. Ну, потолки выравнивали, пол выравнивали. Все, очень большая работа проведена. Розетки меняли, делали. Розетки, получается, везде на один уровень, да, решили сделать? Да. Теперь дальше пройдем в эту ванную комнату. Давайте. У нас очень ванная комната, много заняла времени у специалистов. Очень мы довольны этой, потому что тут на 4 квадрата поместили вот ванная установлена, вот умывальник, раковина, унитаз, гигиенический шланг и еще вот место стоит для машинки. Для стиральной машинки, да, здесь получается? Для стиральной машинки стоит место, но это мы не привезли еще. Ну, очень довольны. Вот змеевик. Полотенцесушитель. Тут у нас было очень много труб выведено, вот все закрыли, все сделали. Очень довольны ремонтом. Ну, мы здесь, получается, делали шумоизоляцию, скрытый люк поставили, да? И здесь инсталляцию, и под 45 градусов все углы решили распилить, да? Ну, все тут сделано. Все, понял. Давайте пройдемте по комнатам, посмотрим. Дальше. Прихожку сразу? Давайте. Давайте это закрываем дверь. Угу. Вот прихожка у нас. Тут такой шкафчик интересный выбрали, да? Да, вот такой шкафчик интересный выбрали, уже установили его, все это сделали, аккуратно, все очень чисто, работает, довольны. Ну и вот эта комната, кухня, как называется, не знаю. Ага. Ну, это у вас получается зал, и одна часть зала, другая часть получается кухня, да? Здесь панорамное остекление у вас получается со скрытыми карнизами, натяжной потолок. И вот здесь кухня, да, у вас такая? Угу. А как вообще в процессе ремонта вы участвовали вообще? Вы здесь были, не были? Как это? Родители участвовали, у нас родители в Макане находятся. Вот Ага, в другом городе, да? В другом городе руководили. Просто получается, ты иногда приходил? Да, а в основном, по телефону? Да, по телефону вот с родителями работал. А сколько времени у вас занял ремонт вообще? Ну, по времени? где-то в пределах 1,5 месяца. Ну, полностью все капитально, очень да? Хорошо и очень быстро был сделан ремонт. Понял. В принципе, у них не было необходимости приезжать, еще что-то смотреть. Ты просто приезжал сам, да, получается? Нет. Просто внук приезжал тут, то есть, смотрел и все. А скажите, пожалуйста, в будущем было бы вам интересно обращаться или рекомендовать нас своим друзьям? Конечно, да. Хорошо. Тут вот дом строится, мы дадим несколько человек. А вот синий дом не сданный. Ну, понятно, да. Новый, да? Новый дом вот. Там наши приятели, многих квартиры. Туда мы прям им посоветуем обязательно к вам обращаться, вот в эту компанию. Хорошо, ладно, спасибо вам большое. Всего хорошего, до свидания.